В принципе, как мы и предполагали, что сегодняшняя игра будет полной противоположностью вчерашней, и как не настраивали ребят, убеждали их, что сегодня не будет такой легкой победы. Чтобы, чтобы добиться победы, нужно будет приложить все усилия, что соперник рассчитывает на сегодняшний, сегодня выиграть. Но видно все равно такая психология людей, и это уже неоднократно подтверждалось у нас в многих играх, что... Все равно настроя не хватило, и как, как правило, как пример тому, так и получилось, первая и вторая четверть, которые мы проиграли, допустили огромное количество, то есть 14 ошибок за две четверти, что является просто катастрофическим показателем, что и привело к неутешительным. Результатом после первой половины. Плюс к тому, не забитых очень много мячей из-под корзины, когда, казалось бы, мячу не было куда деваться. Тот же Юра Кузьминец 6 очков подряд э не забил из-под корзины. Но, в принципе, вся команда, все делали очень много чего. Но после... Э хочу спасибо сказать ребятам, что все-таки после э половины, выйдя на вторую половину, настроились, выиграли 3-4 четверть и... Как пример там опять же допустили всего лишь пять ошибок за оставшиеся две четверти, где-то забили свои мячи, где-то э, хорошо отзащищались, чего не было, э, опять же, в первой половине. Ну и вот этим по этим крокам э, результат как быть, стал для нас положительным. Хотя вы видели, что игра была очень нервная. Опять же, где-то из-за этого недооценки и после вчерашнего Очень, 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 очень. видите Видите, сегодня, ну опять же, что, что говорит о, о Саше Жоже, где-то ну, мы знаем, что он сильный игрок семей не показал тот ту игру, которую мы от него ожидали, но опять же он провел с нами только. Сразу в бой при том играл против команды, которая с которой он только что ушел. Конечно, он хотел показать себя. Плюс к тому ребята его хорошо знают и где-то, видно, перегорел, чуть-чуть поэтому не показал тот же самый результат, который от него ожидали. Ну и Сережа Сабутский, в принципе, зацементировал сегодня хорошо оборону, не пошел сегодня бросок чуть меньше, но все равно у нас появляется сегодняшний день один из игроков, в котором строится игра и в защите и нападении. Что касается сегодняшнего вида, еще раз говорю, что победа пришла только за счет, когда вся команда сыграла как того Потому что, к сожалению, индивидуально у нас не получается, чтобы один игрок взял и дал какую-то команду. То есть только команды есть и только to go